Меня Патрик Шоу со мной сегодня в Майнкрафте. И сегодня, ребята, у нас есть такая идейка, как я могу сделать ремонт Нубику. Да-да, согласился бы. Потому что я не умею дома делать, я только земляные. Мои самые любимые. Давай, Нубик. В принципе, давай скорее приступать. А, Нубик? Смотрите, где мой дом. Вот такой красивый Да, дом. не густо. Ой, в ловушку смотри, не попадись. Цветочек. Цветочек нашей дружбы. Да, давай я сейчас все пойду. Сейчас мне надо заплатить админу, я потом сделаю креатив себе. Хорошо. Так, давай, Нубик. Так, ребята, первую давайте мы возьмем. Нубик, тебе сделать из золота дом? Конечно, конечно, конечно. Так, ща. Ребята, и у Нубика нету креатива, потому что я заплатил админу, как бы, и он сделает только мне. Сделал только мне. Конечно, это обошлось очень много. Да, в принципе, уже. Так вот можем сделать. Золотой дом. Мне просто интересно, что Нубик там делает в доме Херобрина. Мне такой вопросик уже возникает. Да, ребят, сделаем ему домик какой-то. Ну, такой маленький, конечно. Не богатенький. Ну, золото для него это такое богатство. Так, ребят, тихо. Так, ребята, давайте вот тут сейчас поставим дверку. Конечно. Нубик, ты что там делаешь? Мне очень интересно. Я за тобой. Ладно, давайте, ребят, будем выстраивать его дом. Давайте вот тут сделаем кроватку. Вот тут мы сделаем 2 сундука. Вот тут мы сделаем вот так вот. Не, вот так, вот так. И вот так вот. Так, ну давайте вот так мы сделаем. Давайте вот так, вот так, вот так. Просто вот так, ребята. Вот так сделаем. Да, ребята, я вот так ору, потому что меня сзади люди перебивают. Не бойтесь, это соседи. Они просто, вот, небось, там, не знаю, что они там делают, просто, ребят. Ну, вы понимаете. В принципе, у вас тоже, небось, соседи есть. Вы просто это ты сделал? Чё? Это ты сделал его? Нет. А кто там? Галимчик. Ты что ты сделал? Это не я. А кто? Я у Херобрина железо украл. Ну ладно, в принципе, охранник будет. А что у него глаза такие беловатые? Это случайно не Херобрин? Нет. Нубик, ты что там? Хватит вытворять чудеса-то. Ну просто я хочу Херобрина вызвать опять. Не, Нубик, не надо. Да я хочу... Нас прибьют. Ну, и ночь придет, все придут, и нас побьют. Ну, то есть тебя. Да ты что, предатель такой? Это я предатель. Ой. Дебил, ты что, зачем дверь сломал? Это у меня баг такой. Да у меня у самого баги какие-то. Не бойся. Я и землю сломал. Смотрите, как у него... Что ты сделал? Глазки красные, бежать надо. Что ты сделал? Столько сломал. Где ты? Да, Галин, какой дебил. О! А вы знаете? Так, я нашел в этом доме, кстати, зажигалочку. А может Херобрина вызвать? Там как раз блоки стоят. Дебил! Поставь! Там блоки! Поставь! Нет, пожалуйста! Нубик, постой, Нубик, тихо. Давай договоримся. Это будет в следующем ролике, пожалуйста. Не порт, пожалуйста, этот ролик. Ну давай, Нубик, ну пожалуйста. Ну согласись. Ну ладно, в следующем ролике я его вызову. Хорошо, и ты будешь от него убегать. А что я? Я спрячусь. Не ты сейчас. Голему этому. Давай голему это предоставим. Нет, Он побегает. ты побегаешь. Да Ты будешь в этом мире все равно всегда. Всегда. Ну, в общем, я тебе сделал дом, Нубик. Все? Пойду назад. Я тебе дом сделал. Я зажигалку назад. Я тебе дом сделал. Я же это неплохой. Ну все, давай все-таки ролик заканчивать уже, Нубик. Стой! А я еще и хочу его оценить. Ну поставь баллы мне. Там 9 из 10 до 10. 0 из 0. Так, ну что ж. Не, это ты все будешь сам обустраивать. Не, ну так красиво вообще. Сейчас я сюда положу.
Ой, а зажигалка-то у Херобрина. Так, Нубик, стой. Давай закончим ролик, потом ты это все сделаешь. Сколько ты ставишь баллу моему дому? 10 из 10, все. Ну все, ребят. Потому что знаешь, как нравится золото. Спасибо. Ребят, ну все, давайте заканчивать этот ролик. С вами был Патрик и Нубик в Майнкрафте. Да-да-да-да-да. Да, ребят, если вам нравятся наши ролики, то ставьте лайки. Подписывайтесь за Если вам, Нубика. конечно, нравится, что мы снимаем с Нубиком. Ну ладно, ребят, с вами был я, Патрик, со мной был Нубик в Майнкрафте. И подписывайтесь, ребятки. Всем пока-пока. Всем пока.